Вітаю вас в ефірі розмова на тему середа 13.00. І сьогодні традиційно ми будемо говорити про життя і діяльність національних товариств Миколаївщини. Минулий тиждень пройшов. Дуже натхненно завдяки тому, що в суботу відзначали день рідної мови. І всі миколаївські товариства мали можливість провести свій урок своєї рідної мови у школах Миколаївщини. І сьогодні ми будемо говорити про те, як це проходило, хто працював над цією над таким проектом і наскільки успішним він виявився. Сьогодні нам про це розкаже Тамара Миколаївна Білоусова. глава Миколаївської областной русской национальной громады «Русич». Здравствуйте, Тамара Николаевна. Добрый день. Родной язык. Это очень много, да, вот очень многое можно вложить в это понятие. Очень можно сильно, раз... очень широко развить эту тему. Потому что родной язык ⁇ это культура, это э, история, это какие-то патриотические вещи. Это очень, очень, очень широкое понятие. Это не просто лингвистическое, да, понятие. Э, или филологическое. Это... Тема, которую, о которой можно говорить, и праздник этот огромный, большой, важный, но, к сожалению, он немножко омрачился и не прошел в таком формате, в каком ожидали его провести. Но, тем не менее, неделя была наполнена вот такими событиями. Приходили к нам тоже вот ваши коллеги из других национальных обществ, они рассказывали с удовольствием про свой опыт. Расскажите, у вас был более масштабный вот такой вот вариант урока родного языка. Расскажите, пожалуйста, как это проходило и где это проходило. Вы знаете, сегодня готовясь к этой передаче, я просто обзорно наткнулась на такую мысль нашей украинской поэтессы Лили Костенко. У она сказала мудрые слова. Хай сечуять. Нации умирают не вид инфаркту, спочатку им выбирают мову». Поэтому я хочу сказать, дорогие наши николаевцы, Совет национальных обществ, всегда приходит с добрым чистым сердцем к любому мероприятию. А день родного языка это особый праздник, потому что мы говорим на разных языках, а вместе мы одна семья, которая живет в Украине. Дружить мы должны всем миром. Вот это наша главная заповедь. И как проходит это мероприятие, как с каким ты чувством идешь, с каким материалом ты несешь. Это все в какой-то степени оставляет глубокий свет не только у людей взрослых, учителей, наставников, родителей, но самое главное детей. Поэтому уроки такого формата, которые проходят в школе, они значимы. Видишь глаза детей. Когда они задают вопросы, понятно, эти вопросы продумывают вместе с родителями, вместе с учителями. И тогда, естественно, и готовятся дети тоже уже к этому родному языку. Для меня, для меня лично, украинский, русский, это мои родные языки, которые я знаю. Но мне очень интересно, когда, допустим, приезжаешь в другую страну. Вот. а мы были в свое время и слышишь чешский разговор, что-то ты знаешь уже несколько слов по чешски, умеешь сказать здравствуйте, допустим, по французски, по немецки, английский. Это очень важно. Тогда ты видишь, когда обращаешься, самое главное, что мы люди земли и мы должны общаться, а общаться мы только словом и добрым взглядом, и, естественно, языком своей родной страны. Поэтому мы несем высоко русскую культуру, мы русская община, русская национальная община, русич. Мы вне политики, у нас культурологическое направление, и мы гордимся, что у нас в команде и замечательные люди, которые и словом, и мыслью, и добрыми делами, и помыслами несут такую великую культуру. Расскажите, да, непосредственно уже вот... И мне очень это интересно, потому что я хочу, чтобы наши зрители немножко увидели это, да, вот и послушали ваши комментарии. Вот почему вот такой формат, вот какой формат? Расскажите нашим зрителям, чтобы я вас. Вы не знаете, ведь это мы в Совете национальностей заранее проговариваем в плане работ, что будем делать ко, дну, ко дню празднования, допустим, родного языка. То, что проходит фестивали, встречи, уроки, уроки языка. Это здорово, это правильно, и, и это очень важно и нужно. Мы были в 22-й школе. Делюсь впечатление. Это первый у нас такой был урок. Мы были Валерий Федорович Валев, Антон Вячеславович Прокопенко, Надежда Ивановна, это поэты, которые читали свои стихи Николаевским школьникам, в частности школы номер 22. Нас также приглашали в 35-ю школу. Вот. У нас был такой формат Михаил Юрьевич Лермонтов. В этом году Тарасу Григорьевичу Шевченко и Михаил Юрьевичу Лермонтов исполняется 200 лет. У нас был проект, мы его осуществляли со студентами. Он у нас был, работал в течение всего года. Ну и вот таким завершением он еще будет в рамках организации. А ко дню родного языка он был в формате 35-й школы. И ребята очень интересные. И темы поднимали вопрос: и о нашей Николаевщине, и, и о нашем городе. Действительно, что видишь глаза детей, и видишь, что любят свой город. Ну, как настроенные учителя, к этому подготовились мероприятия. Видно, что готовились. Спасибо большое 35-й 35 школе. По-моему, 7-й Б или В класс. Пусть добрым словом, вспоминаю я их часто. Валерий Федорович Валев вот был буквально в муниципальном коллегиуме. Его приглашали к дню родного языка, читал свои стихи. А в рамках этого мероприятия 43-я школа, где находится центр нашей русской культуры Корабельного района, мы проводили День родного языка «Поезд дружбы». Формат у нас был, но это было такое общее мнение и руководство школы, к этому, естественно, готовилась школа. И приоритеты я отдаю полностью дирекции школы, коллективу учителей и самих школьников. Потому что нам было отрадно отметить, мы пришли, формат, формат этой встречи был, мы национальное общество, которое они готовили классы. Они искали материал, и подбирали литературу, и делали выставки, концертные номера. Это то, что они готовили у себя в классе. Вот. А Совет национальности пришел с этой командой, общество там, еврейской культуры, общество поляков, ромы, азербайджанцы. Вот такой, такой формат. А дети, школа тоже готовилась. И в актовом зале вначале был такой вот сбор. И что поразило, что поразило, что дети ждали этой встречи, ждали гостей. Вот. Эта школа отличается вот такой эмоциональной толерантностью поведения. Они умеют встречать гостей. Значит, предложите место. Ано формат там был где-то 15-20 минут. В общем, говорили mm -hmm. ведущие, ну, очевидно, где-то, оно, э, вы, это мы увидим. Mm -hmm. Да, а далее самое главное, что на сцену пришли, вышли все приглашенные гости этого мероприятия. Ну, И уж каждый говорил да. приветствие на своем родном языке. Ну, давайте тогда, раз уж мы непосредственно mm -hmm. перешли да, к этим всем вещам, mm -hmm. у нас есть фотографии, давайте а, посмотрим. Такие вот фотофрагменты, которые можно комментировать. А, вот это такая вот... Общая команда, да? Да, это общая команда. Нет, это музей, вы знаете, это образцовый музей героя Вальшанцев, Константина Федоровича Альшанского. В этом году школа будет отмечать мероприятие «Сто лет Константину Федоровичу ага, Ольшанскому, 40, да? 40 лет школы, да. Поэтому это вот э, в мой музей, собрали все гости, всегда приглашают uh -huh, в музей. Uh -huh. Такое место праздничное. Uh -huh. это, э, это, это, да, это да, это нет, это ж наш центр русской культуры. Uh -huh. Вот первые гости мы встречаем, говорим о наших... Э, вот. Это ведущие школы, которые говорили о, о родном языке, какой бы национальности мы в какой мы национальности мы не не принадлежали вот украинцы говорили о своем родном украинском языке который они очень любят вот россияне Школа, естественно. Д -д -д Довольно большое количество Больш... ребят. Да, смотрю, да, пред... и да, вот и школ... конечно, и преподаватели, и учащиеся. Это же участники тех, которые mm -hmm. потом, и потом таким эм, под звук аплодисментов, как под стук колес, ребята пришли в свои классы, где они готовили встречу с тем национальным обществом, к которому они а готовились. То есть это в разных классах, а в разных классах, Конечно, улоги. очень а -а -а. хорошо подготовили учителя. Ну, я еще заметила, вот кроме всего прочего... Это да, общество учитель... Азербайджанское, да, общество Учитель-поэт. Да. да, да, да. Вот они фотографировались на память, видите, в костюмы, соответственно. Вот это Грузинская, урок Да. да, это у них урок грузинского. Там Мурат Джамалович. Он проводил урок, урок культуры Кавказа. Он обожает об этом говорить. Да, об этом. Это Василий Васильевич Левшунов, белорусское общество. Видите, вручает по-белорусски хлеб, соль. Ну, бульбу еще можно было. Это всегда вкусно. Да, да. Ну так, такой формат. Я смотрю, ребята с удовольствием потом в национальных костюмах да, фотографировались. фотографировались да, а все Хочу выходит. сказать, вот остановиться немножко. Я была, присутствовала, ну как хозяйка русского центра, я mm -hmm. принимала гостей. Ну и были, были мы на встрече 9-й Б-класс русского языка. Здорово так подготовила. Так что я могу об этом рассказать, потому что я там присутствовала. Mm -hmm. Они такой формат. Русская песня угу. на фоне природы, красивая природа, красивые поля, значит обзорно. А далее очень было интересно рейтинг самых красивых городов России. Вот просто удивительно, и, и ребята с, э, э, с таким восторгом смотрели, и некоторые даже, ой, а почему тот город, а почему не этот, уже полемика была. Ну, а потом далее задавали вопросы, и оказалось в этом классе приехали. Две девчонки из ухты. А я в свое время там жила, в Ухте. Вот вы знаете, это такая была ну, настолько трогательная встреча. Вот воспоминания. Не земляки да. Ну нет, не земляки, я то родилась здесь, а работала одно время в Ухте. А, вот да. поэтому я помню этот дворец пионеров, я помню этот большущий парк в Ухтинский, который занимал второе место в России. Помню коллективы, какие мероприятия проводились. Это вот такое вот близкое восприятие. И видно, что дети готовились. Понимаете? И не просто так вот, под пришел. Я прочитаю вам стихи, полюбите мою там национальный язык. Нет, а они готовились. Это вот это важный формат, понимаете? Понятно. Где они тогда находили здравое хорошее зерно, которое было там посеяно в этот в этот период. Наверное, действительно, чтобы проект, вот, направленный на школьников, ребят, чтобы, когда он успешный, это тогда, когда ребята начинают выдумывать что-то, креативить, да, когда это не просто должность, обязанности, когда отработал что-то, вот где-то написал, Простенько, нормальненько, да, и все, отчитался, галочку поставили. Когда действительно выдумывают, сочиняют, когда потом после всего этого еще вот ловят какие-то приятные моменты, хотят это зафиксировать, запечатлеть, это, наверное, вот это самое такое вот счастливый финал, да, любого проекта. Да, дети готовили, подготовили, ну, естественно, раньше были, допустим, такие мероприятия, то готовили национальную кухню. В этом году мы решили так вот немножко его сузить, ну, ребята, естественно, там какие-то пирожные, там что-то. Ну, а мы, естественно, для гостей мы приготовили, ну, вот, масленицу с блинами, с чаем. Вот с командой, конечно, пообсудили, вот, как прошла эта встреча. Все остались довольны, говорили особые слова благодарности дирекции школы, организаторам. И Курбакова я хочу сказать, что они, дирекция школы и весь коллектив всегда относятся ко всем мероприятиям вот с такой вот четко отработанной программой. Вот настолько все должно быть с каждой сценарно Добрый. от буквы от А до Я. Вот на, не, не, нет такого самотока. Вот все должно быть четко, минуту в минуту, кто готовится, кто за что отвечает. И это, это фишка, это опыт руководителя. И, и я хочу сказать, во многих школах я это вижу, где мы вот приходим. Поэтому есть результатом, когда наши дети выезжают за границей или просто за границей Николаевского города Николаева, вы знаете, можно даже гордиться ими. Я с восторгом, я помню, мы ездили вот, э, э, на территорию Вознесенского района, три-три и каньон это был для членов клуба «Наследники героической славы». Были с 26-й школы, Ванечка, я помню. Он такой любознательный, он каждую, каждую там букашечку фотографировал. Он такие вещи умные говорил. И школа им гордится. Вот. И, и мы гордимся, что это наши дети. И вот они веду, уме, знают и ведут себя достойно. Это я такой узкий пример привела. Они же выезжают за границы, понимаете, дети, и победители олимпиад, победители работы. Мы каждый год отправляем, это не секрет, это в Санкт-Петербург и Москву детей победителей конкурсов, победителей олимпиад, и они достойно и престижно несут имя нашего города, нашего региона, и поэтому низкий поклон учителям, которые вкладывают в детям разумное, доброе и вечное. То, что заповедь учителя. Седьте разумное, доброе и вечная. Я считаю, что в этом отношении школы сработали замечательно. Ну, это правда. Сейчас время... Наверное, настало то время, когда не каким-то запугиванием и стандартизацией да, работа, направление это идет, а именно заинтересованностью. И сейчас, мне кажется, Сейчас еще сложнее работать э, учителем, потому что ран, раньше учитель это пример, образец идеал, и нужно было да, вот соответствовать определенным стандартам. То сейчас это еще, мало того, что это пример-образец-идеал, ничего не изменилось в этом плане. Так это еще и э, обаятельный, интересный и очень продвинутый человек. Потому что если в наше время взрослый не будет продвинутый, дети никогда не пойдут за ним. Потому что это, э, дети должны ведь не просто лидера и более сильного человека. Они должны видеть человека, который им интересен. И вот сейчас это вот это главная фишка, наверное, учителей. Вы знаете, ну кто же приходит в школу учителя? Это наши наши выпускники, которые идут учатся в высших учебных заведениях нашего города, наш Николаевский университет Сукомлинского, готовит кадры. Мы там часто бываем на мероприятиях на кафедры филологии украинской и русской. Вот мероприятия посещаем их. Вы знаете, здорово, у нас был студенческий меридиан, мы проводили, вот буквально недавно приходила Елена Мишанкина, студентка этого вуза, она читала свои стихи, это здорово, и она, она любит свой вуз, она любит. А как говорили, а в этом? я помню, тоже в прошлом году студенты нашего колледжа культуры и искусств, там были студенты НКИ, педуниверситета, пед, пед, пед Киева-Могилянки, но в этот самые такие патриотичные дети, студентки первого курса режиссерского факультета, я никогда в жизни не забуду, они пришли такой дружной командой и презентовали свой вуз, и с какой любовью они говорили о своем вузе. Понимаете? А это говорит, когда ребенок говорит о своем учителе, и когда говорит о своей школе, значит, эта школа чего-то стоит. Это правда. Это правда. И поэтому, когда заходишь в школу, конечно, видишь этого учителя креативного, не безразличного, который вместе с детьми, где действительно хочется, ну, вот обнять их. Вот видишь эти глаза. но это, это, как вот говорит, приходишь и люби, люби людей, люби, люби детей. Пусть даже кто-то прав, кто-то не прав. Время все рассудит, время все расставит. А то, что ты вот ты несешь, это важно. Так что школы наши можно гордиться. Наши. 45 я школу, зайдите всегда, улыбки. Ну, я, в принципе, куда бы ни зашла, я вижу глаза добрые, хорошие. Мы по этому поводу хотим вот сделать литературный театр. Вот для детей. У них есть там кружковые работы, они конкурсы проводят, там, этот, а мы хотим именно такого формата, чтобы он такой был, ну и интересный формат. У нас уже такая есть вот эта программа, мы уже ее отрабатываем. Ну будем сначала на 43-й школе, а потом, может быть, кому-то понравится и будут в каждой школе. Чтобы дети были в действии. Понимаете? Когда оно э, звучит когда оно инсценировано, с допустим в соответствии с костюмом со временем вот она запоминается вы знаете надолго ну я скажу что э, даже такая чисто психологическая подготовка ребенка э, огромную роль в дальнейшей жизни будет играть как раз вот эти театральные навыки потому что если человек не боится чужих класс если он не боится свое, что-то себя показать, свое мнение, и еще если вдруг есть возможность свое личное творчество продемонстрировать, это мне кажется верх смелости. И после этого этот ребенок может быть и лидером в университете, и хорошим преподавателем, и прекрасным политическим, социальным деятелем, и журналистом по собственному опыту, говорю, потому что в моем в детстве был и театр, была сцена, было много всего, что позволило мне сейчас чувствовать себя адекватно, да, хорошо и не бояться, вот работать с большим количеством людей, общаться с новыми людьми. Ведь очень много зависит от того, насколько мы контактные люди. Потому что 99% любой деятельности связано с контактом и умением налаживать эти контакты. Естественно. И вот, вот такая деятельность как раз дает возможность. То есть, если человек с огромной аудиторией работает, то он может подойти к незнакомому человеку и сказать Здравствуйте! у меня есть предложение, или у меня есть идея, или я просто интересный человек, и я хочу с вами пообщаться. Вы знаете, вот подходя к вот Совету национальных обществ, я как бы проговариваю, как важно иметь свою национальную одежду. Понимаете? Вот когда встречаешь национальную одежду, вот, ой, а какой это флаг, там, допустим, мы уже -то дети различают. А вот национальные элементы национальной одежды, это очень важно. У нас в пятницу, по-моему, 20, по -моему, 20 числа был круглый стол в библиотеке, научно-педагогической библиотеке. Вот. Собралась очень большая аудитория, очень представители были и образования, и культуры, и школы, и высшие школы и национальное общество. И проговаривали очень много разумные мысли о том, что ну, как, задачи культуры, задачи национальных обществ. И, и, а, и говорит, мы видим по цвету флага вот страну, допустим, Азербайджан, какие цвета флага. А я так вот все-таки отдаю предпочтение национальной одежде. Вот видишь, в чем человек одет. Мы же видим, в чем человек что он с собой несет. И человек, когда есть у него что-то национальное, он не позволяет себе хамить, потому что он представляет собой национальную культуру. То есть он ответственнее. Да, за... он ответственнее, да. Поэтому, да, и никакие... Ничто нас не должно рассоединять, нас должно только все объединять. Ну, прекрасный вот. слоган был, да. вот да. как раз в третьей й школе, да, во время да. вот этого глобального да. такого да. вот проекта, празднования вот, Дня родного Рина. языка, «Мовы Ризни, Украина Едина. Да. и это «Мудрые слова». И действительно, это ничто не изменит то, что мы будем говорить на разных языках. Я имею в виду то, что у нас живут здесь люди, представители разных национальных общин. И э, главная мудрость этого всего состоит в том, чтобы понимать, на какой земле живут люди. И не отделять да, себя от этой страны. И в то же время помнить свои корни. Это такая сложная задача. Но это нужная задача для каждого человека. И даже если человек имеет в своем э, роду, в своих жилах, в его жилах течет только чисто украинская кровь, да, все так сложилось, только украинцы были. Все равно, тем не менее, наверное, это еще и более ответственно, что я вот испокон веков украинец, и я должен быть самым толерантным, самым умным, да. самым таким гостеприимным, потому что я украинец, и это так есть. Ну, это, наверное, тоже это часть воспитания, это то, что нам дают наши школы, наша семья, и вот, вот такие события, когда мы получаем очень много информации и мы ее адекватно оцениваем, перевариваем, да. И из этого выходят потом замечательные вот такие вот результаты. Так должно быть. Другого другого быть не может, потому что мы живем на этой земле во имя. Чести, добра и мира. Вот это самое главное. Вот, правда, действительно, добро это, наверное, колоссальное. Такое понятие, как и любовь. Когда будет любовь и добро, то все остальное отпадет. Да, просто. Потому что невозможно, вот сколько бы ни отвечал на добро злом, все равно потом иссякают силы. Не, ну просто нужно... должна быть энергия позитива. Энергия позитива. Что у вас в избытке? Да, Ты иногда. Да. Такой ну, бывает такое, так и должно быть. Понимаете? Значит, я э, не человек, не. У меня есть недостатки, но я над ними работаю. Понимаете? Над недостатками. Ну, уже возраст человеку совершенствуется, и идеальных людей нет. Мы, мы их делаем ошибки. Спасибо вам большое. Время нашего эфира подходит к концу. Приходите, рассказывайте про такие замечательные проекты и результаты, потому что э, вы очень много даете именно в школе, в школе, да, в школах проводите очень много всего, а когда вкладывается позитивная информация в детей, э, то это всегда, это всегда работает на всех нас, на наше будущее. Это огромная работа. Большое вам спасибо. И глядачам мы також дякуем за увагу. Мовы різні, Украина едина, а вы будьте в Украине и на будь-якій мове дуже-дуже счастливыми и добрым добрыми людьми, людьми у житті яких є багато любові. Усього найкращого. До побачення.